У нас в гостях солист Мариинского театра, оперный эстрадный певец, заслуженный артист Республики Саха, Якутия, Григорий Чернецов. Приветствуем, Григорий. Приветствую вас. Доброе утро. Доброе утро, дорогие зрители, дорогие ведущие. Рад в это холодное, но приятное утро оказаться с вами и поздравить наших замечательных, поддержать наших доблестных врачей. Ну, прежде чем, понятно, что было бы странно, если бы ты пришел без песни, конечно же, мы услышим песню немножко позже. Я хотел тебя спросить о том, как вообще эти карантинные дни проходили у тебя, о пандемии, довелось ли тебе принимать участие в онлайн-концертах каких-нибудь? Конечно, наш сезон, скажем, закончился, да, неожиданно так, в разгаре, в марте. И запал остался, и, конечно, когда закрыли все концертные площадки, остановились представления, мы собрались с ребятами. И, ну, для меня первый мой онлайн-концерт, это был концерт в день Республики Саха-Якутия для моих земляков, для которых мы вот сделали такой концерт небольшой. Но это, я могу сказать, не настолько приятно, насколько живые встречи, которых мы все так ждем с нетерпением. Да, что приятно, мне кажется, это как раз благодарить врачей и вот всех, кто помогал в это нелегкое время. И мы знаем, что благодарность тоже есть и от Григория в виде песни. Абсолютно верно. Хотелось бы поблагодарить все медицинское сообщество за вашу помощь. И нам всегда было интересно, что мы надеемся в этих сложных ситуациях на вас, а на кого же надеетесь вы? Поэтому спасибо за вашу заботу о нашем здоровье, а мы постараемся позаботиться о ваших душах. Спасибо. Для вас эта песня. Смерть не хочет щадить красоты, ни хороших, ни злых, ни крылатых. Но встают у нее на пути люди в белых халатах. Люди в белых халатах, вот опять у нее на пути. И дыхание станет ровней, и страдания отступят куда-то. Лишь нагнуться к постели твоей. Люди в белых халатах, люди в белых халатах, люди в белых халатах у постели склонились твоей. Сколько раненых в битве крутой, сколько их в тесноте медсанбатов. Отнимали у смерти слепой люди в белых халатах. Люди в белых халатах отнимали у смерти слепой. И на свете тебя еще нет, и едва лишь откроешь глаза ты, твою жизнь охраняют от бед люди в белых халатах, люди в белых халатах, люди в белых халатах, твою жизнь охраняют от бед. Вечный подвиг он вам по плечу, ваши руки бессонны и спяты. Низко вам поклониться хочу, люди в белых халатах. Люди в белых халатах, низко вам поклониться хочу.
люди в белых халатах, низко вам поклониться хочу.